А я люблю жару и духоту, и чтобы долго-долго длился полдень, и полусонных улиц пустоту, где ожиданием каждый миг наполнен. И нет спасения, и солнце щит висит победно на вратах небесных, и все перед ним восторженно молчит, и полон сад видений бестелесных. Там тишина, и нега, и покой, и сердце тает от тепла и ласки, и летний дождь, усталый часовой, уснул под шепот тополиной сказки. Жара, духота, солнце не греет, а печет. Футболка промокла, прилипает к телу, а мы идем, спешим. Кто по делам, кто просто так, спешим. Но какая прелесть пройти в парк, предаться тишине. А рядом шумит вода в фонтане, шальной ветерок принесет свежесть от воды. И так приятно, когда до тебя долетят унесенные ветром капельки воды. Только подставляй лицо, получишь массу прохлады и удовольствия. Сейчас утро, парк пуст, но все равно кое-где уже расстелили свои карематы посетители парка и наслаждаются прохладой тени под сенью листвы. А фонтан шумит себе, будто о чем-то пытается или что-то хочет тебе рассказать или нашептать на ушко. Струи фонтана стремятся ввысь, стараясь раньше своих собратьев достичь высоты и рассыпаться в каплях, растворяясь в общей массе. Скоро к фонтану придут мамы со своими детками. Будет звучать детский звонкий смех, заглушая шум фонтана. Как приятно! Под шелест листьев старого платана о чем-то помечтать или просто смотреть в никуда, думать о своем и только о хорошем. Но все равно в мыслях уносишься далеко-далеко, домой, домой в Украину. Думаешь, как там, что там, читаешь новости, громит ВСУ рашистов. Но их много, и они лезут и лезут, как мухи. А пока властвует тишина, только шум воды и шелест листьев нарушает тишину. Приходите утром в знойные дни, да и в другие в свободное время парки. Уютно устраивайтесь и наслаждайтесь, слушая тишину. Посидите просто так. Это здорово. И я буду созерцать красоту бытия, слушать шелест листьев и наслаждаться красотой фонтана. А вам говорю пока. До новых встреч в наших новых видео.